Так, сейчас сделаю, сделаю запуск на холодную. Сразу открою капот. Тут слышно, что поначалу двигатель работает ровно. Таких посторонних шумов нет. Сейчас, когда он прогреется, начнется этот шелест. Такой что-то типа тарабанит, такой металлический должен быть. Походу вот начинается уже. Идет как будто вот отсюда что-то вот слева. Отсюда это непонятно будет. Как будто немножечко типа кажется, что типа дизель. Чтобы прислушаться, надо, наверное, лучше в наушниках вакуумных потом слушать. Не просто с колонок или с телефона, а наушники более четко передадут. Спасибо.